Здравствуйте все! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Мои дорогие зрители, с вами, как всегда, ваша Ольга. Всех вас сердечно благодарю за то, что вы со мной зашли на мой канал, смотрите это видео, за вашу невероятную теплую поддержку в комментариях, лайками, за вашу помощь, мои хорошие. Земной вам поклон! Сегодня у нас будет отсыпочка на такую тему. Чему пришло время? Что именно сейчас начнет происходить и меняться в вашей жизни? Загадайте, пожалуйста, на себя, мысленно либо вслух задайте этот вопрос. Чему пришло время? И давайте вместе посмотрим. Я прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только самую важную, нужную и полезную информацию. Что сейчас я скрыто, это очень важно услышать и узнать. Так, интересно. Бумеранг, смотрите, бумеранг летит и больно попадает кому-то в голову. Так, ну давайте начнем с этого бумеранга. Здесь события давно минувших дней. То есть когда-то вас кто-то обидел, либо очень плохо с вами поступил. Это могут быть и свои, и чужие, и любовная тема, и вообще жизненные всякие ситуации. И вот вижу, что бумеранг, вот он в голову уже и попадает, да, в моменте. Мы смотрим в моменте, здесь и сейчас. В голову кому-то попадает. Причем попадает вот прям в самый затылок. И так больно, что человек не может устоять на ногах. Ну вот, долетел, наконец-таки долетел. Вы, кстати, об этом, буквально вот в ближайшие несколько дней и узнаете, все поймете, сразу же все поймете. Да, это за вас. Да, это бумеранг. И да, человек навряд ли после этого бумеранга оправится. Поймет, да все поймет. Да поздно уже, да, поздно. Бумеранг долетит. Вот не думайте, что справедливости нет в этом мире. Она есть. Знаете, как говорят, Божьи мельницы мелят медленно, но верно. Да, это, кстати, вот прям про эту ситуацию. Да, летит бумеранг, да, летит. Девчонки, которые в своей жизни, к сожалению, столкнулись, например, с предательством, с изменой, этот бумеранг, он не только в изменщика долетит, но и во вторую особу тоже. Тут как бы всех заденет. Заденет всех, мало не покажется. Так, в самом центре у вас дверная ручка. Она очень большая. Дверная ручка, за которую вам нужно будет дернуть. Возможно, вы давно об этом мечтали, искали такой возможности, да, зайти в новую дверь, в какой-то кабинет, обратиться к какому-то человеку, с кем-то повстречаться, с кем-то пообщаться. Может быть, какая-то у вас есть нужда, какая-то проблема есть. Вам эту ручку прям в руки дают. Она такая здоровая. И вы очень рады этой ручке. Это возможность с кем-то поговорить, договориться, кому-то обратиться. Одним словом, решить какую-то свою проблему. Либо добиться желаемого. Ручка прямо в руки вам идет. Так, что дальше? Человек, который выстраивал стены. Я так понимаю, что человек от вас выстраивал стены, от вас отгораживался. Тут смена картинки, человек теперь эти стены начинает разрушать. Но обычно такое бывает между родителями и детьми. Кстати, повсеместно. Особенно если ребенок подросток, допустим, либо уже взросленький. Люди могут ссориться, выстраивать с друг другом большие крутые стены, толстые стены. А потом со временем начинает доходить, что, Господи, что же я делаю? Это же моя мама, либо это же мой папа. Смотрите, то строил, теперь все это крушит, ломает. Подтянется к вам, возобновится общение, возобновится диалог. Опять же, между вами связь возобновится. У кого-то отыграется, что мужчина, например, да, мужчина ушел в какую-то тишину, молчанку, как исчез с радаров, выстроил вот эти стены, спрятался за ними,
Вот, сидел, отсиживался, а теперь прям тянет очень сильно к вам. И человек сам будет проявлять инициативу, то есть возобновляя общение с вами. Здесь стены падут, причем очень быстро падут. Так, еще я вижу у вас возможность обойти какой-то острый момент, как под этим моментом пройти. Вот люди идут, ноги бьют, а у вас, смотрите, какая-то потайная тропка откроется, где вы и гораздо быстрее дойдете, и ноги себе не повредите, и даже опередите многих. Многих опередите, как, знаете, такой скоростной прыжок совершите. А вас кто-то научит, кто-то поделится важной информацией, вас научат, вас обучат, вам подскажут. Вы замечательный человек, добрый человек. Тут либо ангелы нашепчут, либо ангелы человека, знающего, подведут к вам, да, чтобы вас научили. Такой прям прогресс у вас идет, прогресс. Так, еще я вижу человека с рогатиной в руках, который этой рогатиной, ну вот как-то вас, не знаю, вас эту рогатину направлял, как не подпускал вас к себе, либо какое-то отношение было не очень доброжелательное в вашу сторону. Рядом с этим человеком сидит большая жаба. Жаба, которая прям очень громко ему квакает о вас. Я так понимаю, что человека накрутили против вас. Ну, по жабе, в принципе, кто угодно может быть, но вроде жаба, да, женщина, скорее всего. Как наговорили гадостей, как вас оклеветали, очернили вас. И из-за этого к вам плохо относился вот этот вот персонаж. Смотрите, дойдет до этого человека, либо вы какими-то своими поступками и действиями докажете, что вы нормальная, адекватная, спокойная и доброжелательная. Человек эту рогатину опускает, и я так понимаю, что он намерен эту жабу этой рогатиной турнуть. Да, что вот нечего тут лгать, нечего тут тень на плетень наводить. Да, вот такое отношение идет. У вас с кем-то улучшатся взаимоотношения, потепление идет. Как человек меняет мнение и отношение к вам. Так, в центре у нас очищение, процесс очищения. Ну, вы все разные. Кто-то плохо себя чувствует, да, какое-то заболевание у вас есть, а кто-то действительно подвергся какому-то негативному воздействию, влиянию. Вижу, что вы очищаетесь очень медленно, но уверенно. Вот это нехорошее с вас не просто сходит, а от вас уходит, отлипает от вас. Опять же, если болезнь, вы начинаете принимать медикаменты, вы начинаете лечение, и с каждым днем все лучше и лучше себя чувствуете. Если это какой-то негатив, негативное поле, негативное влияние, в которое вы попали, путем чисток, путем молитвы, да, вы себя это все убираете, очищаете. Плюс у вас как-то забот меньше станет. У вас как и времени, что ли, больше свободного будет. Меньше забот, меньше стресса, меньше какого-то переживания идет. У вас голова просветляется. Вот прям как легче вам, легче жить становится. Так, еще я вижу мужчину, который готовится впрыгнуть в вашу жизнь. Не войти, а впрыгнуть. Этот мужчина, он как низкий старт взял, да, для того, чтобы впрыгнуть в вашу жизнь. Знаете, как глаз, что ли, на вас положил. Ну, либо, знаете, все так резко произойдет, что вы будете не готовы. А мужчина явно вот к вам испытывает, ну, влечение, страсть, влюбленность. Либо в момент, когда вы знакомитесь, он, как любовь с первого взгляда, да, отыграется. Ну, такой, знаете, интересный. Вам он понравится, если честно. И он значительно скрасит вашу жизнь. Вот это новые впечатления, новые эмоции. Да, здесь прямо красиво будет. С левой стороны. Нет, вы не ждете, вы не готовитесь, вы вообще об этом не думаете. Но это произойдет. Смотрите, замер, готов прыгать. Так, здесь у нас аист стоит. Аист стоит. Хорошие новости о семье, от близких. Возможно, кто-то будет создавать семью. Также по аисту часто проходят беременности. Он у вас, кстати, слева стоит, на вас вправо смотрит. Опять же, кто-то неожиданно для себя забеременеет. Либо вы очень приятные новости получите, что кто-то забеременел. Он не летит, он стоит. То есть это новости, и это про беременность. Не про рождение, а про беременность.
Еще с левой стороны у вас вот четко показано свет. Прольется свет на какую-то темную, запутанную, непонятную ситуацию, либо какое-то дело темное, запутанное. Здесь либо вы сами до правды докопаетесь, либо правду ее нельзя скрыть, она начнет сама прорываться, причем со всех дырочек. Свет прольется. Ситуация станет не такой страшной, не такой пугающей и не такой уж там невыносимой. Здесь вот как все на места свои станет. Либо станет понятно, что нужно сделать. Что нужно сделать, что нужно предпринять. Вообще я вижу, что вы меньше станете бояться, меньше страхов у вас. Змея ползет слева направо, но не совсем направо, она ползет вниз. То есть кто-то из ваших недоброжелателей, может быть даже врагов, как теряет свои позиции, теряет свои возможности, шансы. Дела у ваших неприятелей, врагов значительно ухудшаются, либо идут вниз. Идут вниз. Но здесь вы ни при чем, вот честно вам говорю, вы ни при чем. Здесь явно какая-то закономерность прослеживается. Явно люди либо выдавали себя за тех, кем не являются, либо какие-то, просто критичные ошибки совершили, да, которые теперь невозможно исправить. Совершил человек. И вот что бы эта змея ни делала, она все равно будет сползать все ниже и ниже. Вверх она уже никогда не поднимется. Только вниз, все дальше и дальше вниз, да, будет лететь, сползать. В центре показан ваш образ и показан момент 2 звезд вокруг вас. Вот как на вашей орбите 2 звезды. Они хоть и небольшие, но тем не менее они есть. Это ваши мечты, это ваши желания. Это ваш запрос. Да, запрос. Я хочу этого, либо мне это очень нужно. Справа и слева. То есть, возможно, как в разных сферах жизни, ваши запросы, ваши желания, они очень близки к вам. То есть исполнение, оно идет, знаете, как незамедлительное, либо даже в одно и то же время исполнится. Сразу в 2 сферах вашей жизни исполнится то, чего вы хотели, то, о чем вы мечтали. Причем с правой стороны тут не просто звезда, тут комета. Яркий хвостик у кометы. Очень порадует вас желание с правой стороны, либо исполнение с правой стороны. Плюс я вижу, что вы обретаете форму, я вижу, что вы становитесь более уверены в себе. Ваш рисунок, он выпукло идет. То есть вы набираетесь сил, вы, возможно, прощаетесь с какими-то своими недостатками, комплексами. И еще я вижу, что у вас в правой руке появляется щит, возможность себя защитить, либо почувствовать, что вы под защитой находитесь. А вообще у вас очень сильно прибавится уверенность в себе. Вы абсолютно самодостаточны, вам никто не нужен, да? Вы в себя верите, вы себе доверяете, вы понимаете, что вы все можете. Так, рыба. Странная, кстати, рыба. Очень на ската похожа эта рыба. Скат. Необычная, экзотичная рыба. Здесь результат, денежный результат от ранее выполненной работы. Допустим, вы что-то сделали, либо вы что-то делали, вы во что-то вкладывались, вы чем-то занимались. Вот вам и плывет ваша денежка. Почему она экзотична? Может быть, в иностранной валюте вам оплатят, либо в виртуальной валюте. Поверьте, это данность нашему времени, да, современные реалии. Вообще вам, как по судьбе, даже в этом разобраться и не только получить эти деньги, но и получать на постоянной основе. Главное, чтобы вы этого не боялись и еще никого в эту сферу не подключаете. Вам не нужны советчики, помощники, не знаю, там эти помогалки, они вам не нужны. Вы сами должны разобраться и сами должны это делать. Здесь только вам, может быть, с первого раза будет тяжело, а потом вы как наловчитесь, руку набьете, и все будет замечательно. Деньги – это деньги, причем необычные деньги. Так, чуть выше у вас одногорбый верблюд. Прям четко показали, что один горб. Это неплохо, это очень даже неплохо. Это говорит о том, что у вас в какой-то из ваших сфер жизни будет профицит, и вы сможете не только восполнить свои запасы, но и приумножить их, значительно приумножить.
Не обязательно, что это деньги, да, не обязательно. Но это хорошее начало. Вы выходите из дефицитных состояний и приближаетесь к профицитным состояниям. Также по верблюду очень часто отыгрывается работа над своим здоровьем, над своей жизнью для того, чтобы обрести долголетие. И еще по верблюдам часто показывают приобретение чего-то нужного, важного, и то, что подчеркивает вашу статусность и как гарантии, да, гарантии на будущее. Еще я вижу, что вас куда-то будут звать, как приглашать, звать. Может быть, это что-то связано с работой, может быть, это связано с общением, с дружбой, с новыми знакомствами. Вас зовут с правой стороны. А вы почему-то вот прям думаете, идти, не идти, надо, не надо, стоит, не стоит. Здесь ответ четкий: стоит, надо, идите. Так, а еще я вижу, что у вас потихонечку начинают руки развязываться в плане финансов. То есть как-то попроще станет вам по деньгам. Опять же, да, эту рыбу необычную получите, и станет гораздо проще. Посвободнее себя будете чувствовать. Так, здесь гора. С левой стороны всходит молодая луна. Молодая луна. Ей расти и расти. Мои хорошие, по Луне это женские силы, это женские чары, это женская красота. Может быть, даже какой-то процесс омоложения. Может быть, вы начнете за собой ухаживать, либо приняли решение какую-то процедуру пройти. Знаете, она вам на пользу пойдет. Здесь будет очень хороший, потрясающий и, главное, стойкий результат. Вот все, что касается красоты, омоложения. Надо пробовать, точно не пожалеете. Так, еще я вижу, что у вас зубы начинают расти, становятся острыми. За себя сможете постоять, либо вы себя можете отстоять, защитить, кого-то поставить на место. Я так понимаю, что вы человек очень скромный, тихий и спокойный. И страдали от того, что не могли за себя постоять. А теперь у вас зубы становятся острыми. То есть достаточно будет просто мило улыбнуться, показать свои зубы, и люди сами будут отходить, отбегать и побаиваться вас. Даже как новый статус, новый уровень. Так, работа. Работа, не могу сказать для вас, либо для кого-то из ваших близких, но здесь будут озвучены какие-то желанные слова. Здесь как позовут на работу, пригласят на работу, повышения могут предлагать, могут даже какие-то условия новые по работе вам предлагать. Вот желанные слова, и вы их услышите, либо ваш близкий услышит, вам передаст, и вы такая: о, наконец-то мы этого дождались. Хороший момент. Здесь слова о семерке, об успехе, о продвижении, о новых возможностях, хорошие слова. И в венце нам четко показывают, что вам больше не нужно никому ничего доказывать. Не нужно ни с кем, ни за что не бороться. Вы выходите как на такое ровное, гладкое, чистое плато. Время, когда вы можете вот прям расслабиться, не напрягаться и просто отдохнуть, пожить для себя, наслаждаться своей жизнью. Прекрасный момент. И я, мои хорошие, очень за вас рада. На этом у меня все. Спасибо вам всем за внимание. Берегите себя. Всем пока-пока.